Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті. Працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України. А також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп, і зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Спиридон Павлович, вітання вам із Хмельниччини. Скажіть, будь ласка, сьогодні вся Україна переживає за ті події, які відбуваються на Донбасі, Луганська, Донецька область. Ваша позиція? Антитерористична операція, плюси, мінуси. Що не так? Чого ще досі немає миру на Донбасі? Знаєте, насправді, те, що відбувається на Донбасі, вийшло давно вже за рамки антитерористичної операції. Я думаю, що пора віші називати своїми іменами. Там йде повномасштабна війна. Там задействовано слепое оружие, там работает артиллерия, там бомбят села и поселки. Вчера у нас фактически уничтожили один из поселков в Станично-Луганском районе. 15 домов сгорело, тела просто разбросаны разорванные тела разбросаны, это мирные жители. Если речь идет об антитеррористической операции, она должна проводиться точечно да, и очень быстро, в короткие сроки. А то, что происходит у нас под красивым названием антитеррористическая операция, на самом деле идет полномасштабная война. Вот та полномасштабная война, которую мы когда-то читали в учебниках, да, сегодня то же самое происходит на Луганщине. Люди фактически не имеют никаких коридоров. Если раньше они еще могли как-то выезжать там рядом граница в Российскую Федерацию, сегодня не выехать, не заехать практически невозможно. Люди остались в городах. На какой-то период времени часть людей уехала в центральную Украину, да, сюда, в город Киев. Но это, это было месяц назад. Люди истощились, на самом деле, люди живут с колес, у людей не такие большие доходы. Какой-то месяц они перекантовались у кого-то у родственников. Сегодня они все практически вынуждены возвращаться в город Луганск. Поэтому ситуация патовая. На сегодняшний день альтернативы, кроме как решить эту проблему политическим путем, нет. Можно уничтожить Славянск, можно уничтожить Луганск. Можно уничтожить Донецк, но это не даст мира Украине. Следующим этапом может стать экстремизм, терроризм. Так происходило во всех странах мира, поэтому искать надо политическое решение. А я я а очень, я, я, я считаю, что что должен э, сделать сегодня президент? Президент должен э, лететь. В Брюссель, в Россию, в Соединенные Штаты Америки искать решение этого вопроса. Если кто-то думает, что это исключительно внутри украинский конфликт, то он очень глубоко ошибается. Это конфликт глобальный. Просто Украину задействовали в этом конфликте. Украина стала детонатором тех событий, которые сегодня происходят в мире. Да? Я имею в виду то, что знаете как, европейцы шутят по поводу того, что у нас происходит. Они имеют возможность шутить, потому что у них не рвутся бомбы. Они говорят, на территории Украины американцы будут воевать с русскими до последнего украинца. Только возникает вопрос для нас, жителей и граждан этой страны. Нас устраивает такая ситуация, что кто-то выясняет на нашей территории свои какие-то геополитические проблемы. Ну что, неужели было непонятно, что ситуация, которая складывается на Украине, она спровоцирует вот такой конфликт для американцев? Конечно, было понятно. Какая идея э, двигала американцами? Ими двигала одна единственная идея. Они хотят, они хотят остаться номером один в мире. Для этого что нужно сделать. Для этого есть две вещи. Либо развивать экономику своей страны, либо уничтожить экономику своих конкурентов. Кто у американцев конкуренты? Русские и европейцы. Для них задача спровоцировать полноценный конфликт. И они надеялись на то, что после того, что произошло в Украине, Россия все-таки напрямую официально примет решение о вторжении на территорию Украины, после этого задействовать войска НАТО и опять все, как было в прошлом веке, в середине прошлого века 20-го. Идет война пылает Европа, американцы там за океаном решают все вопросы. Кому помогать, кому не помогать и так далее. И таким образом они сохраняют фактически свою, э, скажем так, гегемонию. Да? Вот. Вот, и вся, вот и вся история. Поэтому мы должны исходить из своих интересов. Кому-то может нравиться Россия, кому-то не нравится Россия, кому-то нравится Европа. Но меня удивляет другое. Если сегодня страна заявляет о том, что мы хотим интегрироваться в Европейский Союз, мы подписываем договор об ассоциации. Но получается парадоксальные вещи. МИД Германии, представители э, Франции, э, Российская Федерация и президент Украины Порошенко садятся за круглый стол, ведут переговоры. Практически договариваются обо всех позициях. В 10 часов вечера заезжают два автомобиля в администрацию президента Госдепа США и принимается решение о продолжении так называемой антитеррористической операции а по, по факту продолжение полномасштабной войны. Скажите, что это? Если кто-то сидит на крюках, ну вы меня извините, почему народ Украины должен нести за всю эту ответственность? Ну, в конце концов, ну совесть какая-то элементарная, должна быть у политиков или нет? Все то, что происходит в стране, это результат непрофессиональной деятельности политиков. Вот и все. По-другому не бывает. В этом вопросе не может быть военного решения. В этом вопросе может быть решение только политическое. Другого решения оно не даст возможности сегодня ни сохранить единство страны, ни в принципе двигаться дальше вперед. Спиритон Павлович, ну, зрештою Порошенко оголосил перемирье, але стрелял то с другой стороны. А кто сказал, что стреляли с той или с той стороны? Мы же с вами уже проходили это на Майдане, да? Когда был Майдан. Тоже говорили, стреляли те, стреляли эти. Оказалось, стреляли третьи. А кто сказал, что стреляли или ополченцы, или украинская армия? Может быть, все-таки есть силы, которые сегодня заинтересованы в том, чтобы этого перемирия не было? Разве это есть проблема? А, э, это силы, которые и внутри страны, и за ее пределами. Что для кого-то секрет, что сегодня у каждого олигарха есть своя армия или что? Это что? Есть проблема? Или, или кто-то не знает, что сегодня эти созданные частные армии и, и олигарховые, и те, которые э, э, приехали извне, они сегодня не заинтересованы в том, чтобы этот конфликт был... Э скажем так, прекращен. Потому что это их ремесло. Они на этом зарабатывают колоссальные деньги на войне. Кому война, кому мать родная. И такие силы тоже есть. Но, наверное, надо как-то серьезно подходить к этому вопросу. И главная задача, которую нужно решить, это дать стране мир. Дать стране мир. Вот тот, кто сможет это сделать, тот и получит все лавры победителя в этой ситуации. Тот, кто провоцирует сегодня конфликт, тот, кто сегодня с трибуны парламента кричит о, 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 о войне и, и так далее, поверьте мне, народ Украины им, им подготовит гуманитарный коридор, вот туда в землю. Эти политики уйдут с политической арены, потому что на самом деле тот, кто провоцирует сегодня смерть людей, он, он будет обречен в политике. Люди не такие глупые, они все понимают. Вот представьте себе, если сегодня звучат заявление о том, что сегодня убито там на, на Луганщине тысячу там ополченцев, да? Там же живут люди, да? Я, я все понимаю, но там живут мирные люди. Если погибают мирные люди, даже не война где-то там э, в поле, да? Это, это война в крупных городах. Луганск, Донецк, там, Краматорск, Славянск и так далее. Ну, вы видели, что, что осталось от Славянска. А представьте себе, там живут тысячи людей. Это 100 тысячные и 500 тысячные и миллионные города. И у каждого есть родственники. И если там кто-то погибает, его трудно потом переубедить в том, что э, давайте как-то там мириться и так далее. Если сегодня в руки берут люди оружие, которые сидели э, с там, системными администраторами где-то. Ну, наверное, это же не просто так происходит. Наверное, эмоциональное состояние у людей уже такое. И каждый день войны он будет провоцировать еще больше конфликты. Придумкали сьогодні говориться, говорить суспільство і про те, що сталося у партії у фракції комуністичної партії України. Зокрема, і вас називають як можливого претендента на лідера цієї партії. От ваші ваші коментарі сьогодні я хочу сказати, що на ніякого розколу в партії немає. Вот. Я думаю, что мы проведем пленум, дадим оценку э, действиям э, и отдельных депутатов, и рассмотрим ту ситуацию, которая у нас сложилась в партии, и по итогам этого пленума сделаем соответствующие выводы. Безусловно, сегодня партии сложно, безусловно, сегодня очень тревожное время, и есть э, более глобальные вопросы, которые нужно сегодня решать. Но э, если такая ситуация сложилась, ее надо просто рассмотреть, принять соответствующие решения и идти дальше. По-другому у нас, у нас э, другого пути просто не будет. А то, что касается вопросов, кто там будет лидером, кто не будет лидером, это не вопрос депутатской фракции. Фракция не, не имеет права, в принципе, эти вопросы решать. Это все вопросы Пленума, съездов, это вопросы дальней перспективы, и все это будет решаться коллегиально, абсолютно спокойно, в спокойной обстановке проведем съезд и определим все, что нам не все решения, которые нам необходимо принимать по этим вопросам.